В эфире передача «Студенческая жизнь». Сегодня я хочу вас познакомить со студентом Российского университета дружбы народа ракутанирине Мандимби. Здравствуйте, Мандимби. Здравствуйте. Uh, у вас очень красивое имя, и поэтому первый вопрос будет относиться к вашему имени. Uh, вы не могли бы нам пояснить, что оно означает, значение вашего имени? Мандимби, uh, uh, сначала фамилия Ракутенрина, это как настоящее имя Марагасите, то э, если у тебя есть такое имя, например, Ракуту, значит ты настоящий Марагаситев. А, Ракуту Нирина, это даже определяет сразу регион, где э, я родился. Ракутнирина это э, имя ракут, если имя начинает, фамилия начинается Ракуту, э, но ну, это значит, что человек родился в столице, и можно определять, что он из столицы. А, то есть по первым слогам фамилии можно определить место ну, да. рождения человека? Да. Ну, у нас э, разные э, фамилии, на юге есть, у, у них э, другие, тоже на севере и в столице не так. Понятно, спасибо. Мандимби, Россия и Мадагаскар – государства далекие друг от друга, как и по своей культуре, так и территориально. Почему вы выбрали именно Россию? Понимаете, у нас такая система в стране. После школы студенты, которые получили высокие оценки, могут выбрать страну, где он хочет учиться. Но большинство студентов выбирает, ну, конечно, то Францию, потому что у нас там французский язык, у нас свой язык, но и тоже французский язык, но по логике это ну либо в Канаде, либо во Франции. Но э, у меня не было такой возможности, поэтому после Франции, и там есть несколько стран, там есть Германия, там есть Россия и что другие, и я вибра Россию. Ну так получается. Ну вот как нам известно, вы уже второй курс и вы уже два года живете в России, плюс под факт это получается три. Вы не жалеете о том, что вы именно сделали, оставили свой выбор на России? Я не жалею, потому что я считаю, что у каждого человека есть, есть своя судьба. Потому что здесь моя судьба, и я здесь учусь. Не жалею. Мандиби, мы знаем, что вы творческая личность и патриот. Как нам известно, в Российском университете Дружбы Народов проходит множество мероприятий, связанных с Родиной. Каждый студент иностранец может представить свою Родину на выставках, на концертах, представлять свою страну. Вы представляете свою страну, Мандиби? Да, конечно. Вы, вы сами сказали, что в Рудене есть такое землячество. У нас тоже на, на наше землячество. И э, я активно участвую в, эти, в этих мероприятиях, которые э, организуют РУДН, э, тоже наше землячество. Я представляю свою культуру э, там, где я могу представить. А вот вы живете уже три года в России. С русской культурой, понятное дело, вы тоже ознакомлены. Вам она нравится? Ну да, можно так сказать, потому что э -э, я занимаюсь пением и там мы э поем на русском на, на дугу мизике. И, и даже на подфаке, и даже выучил некоторые песен например, Катюша и вот там и другие, ну, мне очень понравилось. Но значит, что мне понравилась народная русская песня. Это ваша любимая песня, Катюша? там У -у -у -у. уже, так сказать, Катюша, Бакузницы и тоже там другие. А вы уже выступали с этой песней? да. А вы можете нам сейчас ее спеть? Давайте Бакузницы, потому что Катюша... Давайте Бакузницы. Vakuva vaku Vakuva vaku vaku maladie kuznice Vakuznice, vaku, vaku, maladie kuznice adi, adi. учитесь на втором курсе а, специальность в связи с общественностью а, вам нравится ваша специальность вы не жалеете о том, что вы именно выбрали эту профессию? я не могу жалеть, потому что это сами выбрали эту, эту специальность и тоже считаю, что э, это будет помогать нашу страну в развитии и сюда э, это государство нам послал Поэтому сразу после учебы я вернусь домой и работаю по, по специальности. Хорошо. Итак, заканчивая наше интервью, я хотела бы узнать. Недавно в Новгороде проходил день народного единства. Нам известно, что вы выступали перед президентом и премьер-министром. Вы не могли бы нам сказать, какие это ощущения вы волновались? Вам понравилось или нет? Да, мне очень понравилось. И можно сказать, что это очень э, хорошее впечатление меня. Сначала, когда э, мне сообщили, что э, меня выбрали среди этих иностранцев э, представители РУДН э, э, на, на это мероприятие. Ну, там будет президент, конечно, это мне очень понравилось, и премьер-министр. И, особенно, у нас такое расстояние, очень близкий. Потом, после президентского приема, они, ну, они... Ну, не сказать, что вымарать все ребята, подождать, что... Изучать еще русский язык, ну... Что это очень... Ну, мы волновались, ну, все, потому что там не только я, там представители других стран, Мигель, представитель представитель э, э, представитель Индонезии и я с Мадагаскар. Ну, что это? Это как... Я, я надеюсь, что будет еще другие впечатления такие, но, может это не повторяющие впечатления для меня. Неповторимые, да? Да, неповторимые, да. Спасибо большое, Мадина, что вы пришли к нам. Мне было очень приятно с вами пообщаться. Мы узнали много интересного о жизни студента Российского университета дружбы народа, работы Нелины Мандимби. Это была передача «Студенческая жизнь». С вами была Сандра Чосович. До свидания.